Часто бывает, молодежь ночью собирается на машинах и устраивает гонки, или просто человек проезжает, какие-то заносы делает, свист шин, очень громкий звук от мотора. И кто-то бывает специально какие-то глушители одевает, которые очень громкий звук издают. Вот шариат как оценит такие действия? Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулиллах. На самом деле это стало нередким явлением. То, что на машинах поздно, глубокой ночью люди разъезжают по городу с этими выхлопами громкими. Также мотоциклисты особенно издают очень большой звук и мешают людям. Вообще в исламе, нашей религии, нельзя причинять беспокойство человеку. Абсолютно никакое. Даже пророк, алейхиссалату вассалам, разозлился и запретил, когда один из сподвижников в шутку спрятал там обувь другого сподвижника. И тем самым как-то доставил ему беспокойство, напугал его. В хадисе, переданном имамом Абу Даудом, говорится: «Ла яхиллу ли муслимин ан юрауиа муслиман». Не разрешается мусульманину пугать другого мусульманина. И также не мусульман тоже. Нельзя человека пугать, устрашать. А тем более в ночное время, когда люди спят в основном. Спящего человека тревожить вообще запрещено. Даже есть мнение, где говорится, что чтением Корана даже нельзя, запрещено мешать спящему человеку. Настолько нужно уважать, почитать сон. Потому что это такое состояние, в котором человек беззащитен, да? Абсолютно беззащитное состояние. И вот в таком состоянии человеку нужно по-особому его это состояние уважать. А вот то, что на самом деле поздно ночью под окнами эти люди проносятся с огромным звуком, пугают людей, они будят людей. Бывают старики, которые, например, люди, которые тяжело засыпают, там бессонница, человек заснул, а он опять его встревожил. Бывают маленькие дети, младенцы в основном, да, человек семейный понимает, насколько тяжело там усыпить ребенка, с каким трудом это особенно матерям дается. Бывает там 2-3 часа мать, например, да, еле-еле уложила ребенка спать, а этот человек разбудил опять. Ну, он благодарность свой адрес не получит, конечно. Он получит только проклятие, я думаю. Гнев этих людей. И это не один-два человека, это когда человек проносится, да, по улице, да, там целые дома. Сколько людей этим он тревожит, да, может разбудить, может разозлить. На самом деле это недопустимо. Человек должен подумать, да, зачем я это делаю, для чего. Ну, если тебе адреналина не хватает, там, выйди там, за город где-нибудь, там, да. Зачем именно в городе, в период, когда люди спят, отдыхают от своих от дневной суеты, дневных проблем. Братья рассказывали, которые в Индонезии учились, вот там не трасса, не на трассах, да, ну, в квартальных таких дорогах, В городе, например, да. Если, например, идешь по улице, часто бывало, там за тобой машина шла, и ты даже не подозревал об этом. А он даже не сигналил. Он ждал, пока ты сам пройдешь. Настолько это о чем говорит вообще, да? Настолько люди уважают, да, друг друга. Уважение к человеку, к такому же, как ты, человеку уважение. У нас, конечно, это удивительно, конечно, да, что настолько терять уважение к другим людям, к взрослым людям, старшим. Отсутствие уважения в целом к человеку. Вот такие разъезды по ночам, по улицам. Поэтому чуть-чуть нужно об этом задумываться. Нужно чуть-чуть себя контролировать в этом плане. Понравилось ли бы тебе, если бы с тобой так поступили? Это же основное правило в нашей религии. Что бы ты ни делал, ты должен поставить себя на место другого человека. И не делать то, что тебе самому не нравится. Чего бы тебе самому не хотелось. И еще мы знаем, дуа притесненного Аллах принимает. И не отвергается эта дуа. В данной ситуации ты притесняешь их. Ты нарушаешь их сон, который для них необходим, для людей. Аллах сделал нас такими, чтобы днем мы занимались своими
житейскими вопросами, своим маишатом, а ночью отдыхали от всего этого. Может, после этого он не сможет заснуть. Может, там ребенок проснется, да, потом уже от его криков вся семья проснется и так далее.